Так, есть вот такой вот термосместительный кран, который работает автономно. Устанавливается он на батарею, там обычно при комнатной температуре. Ну, значит, а мне чуть-чуть нужна другая задача. Мне нужно, чтобы управлялась дистанционно, и направление теплоносителя было или так, или так. Вот, так сказать, это получается трехходовой кран или клапан мне нужен, да? Значит, эта головка снимается. Сюда можно устанавливать другое что-нибудь. Вот я купил сюда вот такой клапан, чтобы управлял. Так как надо мне. Но получилось немножечко не так, как мне нужно. У этого клапана шток хода всего лишь 3 миллиметра. А тут для полного закрытия, или смотря как отрегулировать, или открытия, ну не хватает, в общем-то, полмиллиметра. В общем-то, для этого дела вот сделал вот такую схему. Плата. У меня на этой плате сейчас стоит зуммер без генератора. И, значит, вот такое устройство. Здесь у нас шаговый двигатель, самый дешевенький, на 5 вольт. Кнопочка вот здесь стоит. Так, значит, собирается она легко. Все. Но вот в данном положении у меня считается открыто. Это идет прямо теплоноситель. Если сюда шток нажмет этот рычаг, то здесь будет закрыто. Пойдет теплоноситель вот так. Так, подсоединяем мою платку сюда. В этот разъем двигатель подсоединяется. В этот все датчики, все управление. Подаем питание. Светодиод тут у нас показывает: зеленый открыто, красный закрыто. Вот кнопка управления у меня. Закрыть, открыть. Нажимаю. Моторчик поехал закрываться. Вот так у него крутится этот винт. Усилие, моторчик хоть и такой игрушечный, усилие его остановить просто так не остановишь случайно. Я его пытаюсь придержать, он с шагов своих не сбивается. Вот такая конструкция. Так, сейчас отсоединю датчик конечного положения. Сейчас посмотрим, что произойдет.
сигнал, что датчик неисправен. При исправном датчике такого сигнала нет. Закрываем, открываем. Все, двигатель остановился. В таком положении может бесконечно долго находиться, не потребляя при этом энергии.